Zombie apocalypse. Всем привет, ребята! С вами я опять Бичара. И явно вы заметили что-то, что изменилось с прошлого ролика. Откуда у него скин? Откуда у него сумка? Откуда у него эти деньги? Откуда он их взял? Откуда такие крутые очки? Блин, наверное, это все-таки надо вырезать. Нафиг надо такое. Да. Вот эти вопросы сейчас у тебя в голове. Тогда сегодня я расскажу, как я начал зарабатывать и за какой промежуток времени я это все успел купить, накопить и так далее. Ну что ж, а нам уже пора, в принципе, начинать. Погнали! Если ты не поставишь лайк, то ты гей. Так что давай быстрее ставь лайк, у тебя есть ровно 5 секунд, чтобы это сделать. Давай, я начинаю считать, а ты быстро иди и ставь лайк. Давай, я начинаю считать. 1, 2, 3, 4, 5. Все, я увидел, ты красава. Больше не буду тебя задерживать. Иди. Не забудь подписаться и поставить колокольчик. Быстро. Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is a tag. Сейчас я вам расскажу, как я... Господи, спасибо. Ладно, продолжим. Сейчас я вам расскажу, как я поднял деньги. Все очень просто. В прошлом уроке я не знал, как и что надо делать на охоте. И из-за этого в прошлом ролике у меня было очень мало денег. И, в принципе, я не мог похвастаться, то, что за один день могу заработать 500 000 свободно. Но пришел мой друг и мне все рассказал. Я это все понял, то что на охоте есть спавн животных. Он мне скинул карту спавна животных, и я понял, как надо правильно зарабатывать. Раньше я думал, что нужно покупать приманки и ставить их, но они казались бесполезными, и можно просто бегать и искать животных по точкам их спавна. А как я их ищу, эти точки спавна, вы увидите прямо сейчас. Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is a tag.
I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached. Вот так вот я заработал за 3 ходки 75 тысяч рублей. Но я вам говорю, то, что я мог зарабатывать 100 тысяч, потому что тогда мне просто было лень, и мне нужно было идти кое-куда по делам. И из-за этого я не до конца облутывал всю карту. Ну, понимаете сами. Ну что ж, как я заработал, я вам уже рассказал. А теперь, мне кажется, пора вам рассказать, что вам не поменялось. А именно, я вам сейчас расскажу о моей одежде и о моих аксессуарах. Прямо сейчас на мне скин, который стоит 100 тысяч вертов. Да, именно 100 тысяч, но это еще не очень много, ведь в следующем ролике я уже буду в одежде за 500 000 вертов. И да, вы это увидите, но чуть-чуть позже. Так, ну, про скин рассказал. Теперь перейдем к аксессуарам. На мне сейчас висит черная бананка. Видите, это Nike. Это не реклама. Я ее купил по госцене. И в магазине она мне, в принципе, стоила 150 тысяч вертов. Вы спросите, почему она такая дорогая? А я вам отвечу, что там была еще сумка, самая дорогая, которую я нашел, за 300 тысяч вертов. Так что вот так вот. Про сумку рассказал, а теперь давайте перейдем к очкам. Я очень долго выбирал очки, ведь их там 5 разных экземпляров. Извините. И они все очень были красивые. Но все же я выбрал эти очки, потому что они мне больше всего понравились. И они, честно, ну, больше всего красивее. И их ценник составляет 15 тысяч вертов. Да, это не так много, но серьезно, это уже все равно же аксессуар. И я должен был вам все равно про них рассказать. Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached. Ну, что ж, ребята. Я надеюсь, вам понравилось это видео. И если это так, то опять попрошу поставить лайк. Я нуждаюсь в вашей поддержке. Я стараюсь только ради вас. Ну, а на этом я буду заканчивать. С вами был я, Бичара. Всем удачи, всем пока. Zombie apocalypse.